Таких окушков обычно ловишь на микроджиг. Отпускаем. Здравствуйте, уважаемые подписчики и гости нашего канала. Сегодня мы отправляемся на водохранилище, большое водохранилище, и будем ловить предледоставного судака, окуня, щуку, ну, в принципе, все, что попадется. Конечно, такой порой, как сейчас, ловить непросто, но, тем не менее, мы едем на рыбалку, и всегда, когда едешь на рыбалку, нужно быть готовым к пролету. Мы этого совершенно не боимся. Будет клевать, не будет клевать, удовольствие все равно от рыбалки мы получим. Кроме того, чтобы немножко скрасить вот эти вот позднеосенние рыбалки, мы решили с собой взять заготовку шашлычную. Сделаем баранину в лесу. Мы уже заранее дома заготовили все. И на обратной дороге, конечно, день осенний, он очень короткий, поэтому мы днем никакие шашлыки делать не будем. Будем чисто ловить рыбу. Тут и всего-то времени немного остается на ловлю. А вот уже перед тем, как отъезжать домой, сделаем шашлык, хорошенько отдохнем, посидим у костра и получим дополнительное удовольствие от рыбалки. Все, двигаемся. Мы едем в низовье водохранилища, так как сейчас холодно и вся рыба сосредотачивается в районе максимальных глубин. Сегодня мы собираемся ловить на глубинах от 8 до 10 метров. Кроме того, будем на этих глубинах искать участки твердого дна, скопления корях, а также стайную рыбу. До водоема еще достаточно далеко, и чтобы скоротать это время, мы решили коротко показать домашнюю заготовку под шашлык. Мы купили на рынке баранью лопатку и срезали с нее мясо некрупными кусочками. Далее нарезали 3 зубчика чеснока и 5 некрупных луковиц. Добавляем лук с чесноком в мясо и аккуратно перемешиваем. В дело идет соль, перец и кавказская приправа. Опять перемешиваем и принимаемся за маринад. В кружку насыпаем прованские травки, бросаем 3 кусочка сахара, наливаем немного яблочного уксуса и еще меньше бальзамического уксуса. Важный момент. Баранина очень любит горчицу. Теперь заливаем все кипятком и тщательно перемешиваем. Остается залить горячий маринад в мясо, подождать секунд 10 и опять перемешать. Перекладываем шашлычную заготовку в емкость с крышкой. На все эти приготовления у нас ушло минут 10. Кстати, до водоема уже рукой подать. Вообще сейчас время предледоставное. Буквально через несколько дней, вот уже завтра морозики будут -3, -4, а через 2-3 дня уже -8. И мы собираемся вот именно перед самым ледоставом попытаться найти судака, стайного судака. Вот замечено, что крупный судак очень часто ловится именно перед ледоставом. В этот момент его можно найти не одиночного, а скопления. И вот нам доводилось нарываться на скопление судака весом от 4,5 до 6,5 килограммов. И вот втроем мы были на рыбалке. Вот я словил 4, у меня напарник словил 3, а третий напарник словил 2 судака. И у нас самый мелкий судак был 4,5 килограмма. Конечно, рассчитывать на то, что сегодня мы так поймаем, не стоит. Но, по крайней мере, шансы есть, потому что перед ледоставом такое случается. Именно перед ледоставом. Буквально на ходу перескакиваем в лодку и пошли к точке. Кстати, мы предпочитаем не лететь на всех парах под мотором, а по дороге еще и каждую рыбалку достраивать уже готовую структурную карту. При этом мы двигаемся на лодке по заранее намеченным линиям в рифмастере с шириной между линиями в 100 метров. Таким образом, постепенно та зона, в которой мы часто ловим, открывает все новые и новые подводные тайны.
В лодку мы взяли кастинговые и спиннинговые снасти. Однако сегодня довольно холодно и гораздо комфортнее будет работать именно спиннинговыми снастями. А вот и первая рыба предледоставная. Поролоночку. Вот цепим да отпустим. Вот первая поклевка. Буквально второй заброс. Хорошо, что не с первого. Кстати, о поролонке. В последнее время мы начали делать поролонки по упрощенной технологии с монтажом двойника не через разрез в брюшке, а через прокол в теле. Такие поролонки обладают по сравнению с разрезными меньшей механической прочностью, зато очень технологичны и выглядят более естественно. Основа технологии – это прокол при помощи острой палочки для шашлыков. Сначала в поролонку заводится двойник, а затем приманка сдвигается вниз по цевью крючка, а само цевье промазывается клеем. Далее остается сдвинуть поролонку в сторону ушка и дать клею немного подсохнуть. Приманка готова. Вот стайка окуневая. Вода 5 градусов. Глубина в районе 8 метров. И вот окуни попадаются. Опять поролоночка маленькая. Опускаем. Клюют недалеко совсем. И проводка, один оборот катушки и легкая пауза на дне, порядка где-то 2 секунд. И вот со дна подбирают. Поролонка на дне вертикально стоит. Сейчас попробуем разные варианты. Сейчас холодно осенью. И, скорее всего, окунь этот не быстро мигрирует, а может даже и на месте стоять. Его придется соблазнять разными проводками, разными приманками. Сейчас раков погоняем, червяков, все подряд. Поклевка. Ах ты, прям под лодкой. Далеко не буду кидать. Вот скобу открываю, чтобы приманка подальше отошла. Потому что если закрыта скоба, она постепенно тонет ко дну и приближается к лодке, и проводка уменьшается. Нужно ловить на приличных глубинах. Потому что на глубине, вот в предледоставное время, самая теплая вода. В этом причина. Не потому, что там рыба вся смещается за кормовой рыбой, хищная идет. На самом деле дело именно в том, что на глубине самая теплая вода. Вот когда ветер поднимается, температура воды выравнивается, на глубине тоже. Но сегодня ветер слабенький, поэтому я так думаю, что на глубине сейчас вода теплее. А перед самым ледоставом вода будет 4 градуса и у поверхности, и у дна, и вот в этот момент начнется ледостав. А это может случиться уже буквально там очень скоро. Позднеосенний окунь. Холодный, в руки берешь, он ледяной прямо. А поролоночка что творит? Уже черненькая такая, грязью вымазанная. Отпускаем. Решаем проверить точку довольно крупным раком. Цель – спровоцировать к атаке самых крупных экземпляров в найденной окуневой стае. Часто эта хитрость срабатывает. А вот на рака. Рак такой. Таких окушков обычно ловишь на микроджиг. А тут он со всетником и рака спокойно зажирает. 15 граммов весом головка. А рак, кстати, с эластомера. О, как тянется рак.
Пускаем. Все-таки поздняя осень — это такая пора интересная. Еще немножко побалуемся и пойдем искать. У нас, в принципе, сегодня задача поймать судака, а не окуня. И именно крупного судака. Тут на дне коряги лежат. Там по структурной карте хорошо видно. И вот прямо среди этих коряг стоит стая окуней. Она никуда не двигается сейчас. Вода холодная, поэтому она там и стоит. Вот сменил специально приманку, взял другой спиннинг. Попробуем разные варианты. Слаги погоняем. Надо подбирать, когда окунь стоит на одном месте, можно подобрать оптимально приманку, проводку. Когда он двигается, конечно, народ начинает перебирать приманки, а окунь уже ушел давно. А наш окунь тем временем остается на месте и продолжает не давать проходу крупному раку. Еще один. Он рака опять со сетника снял. Пускай. Когда мы собирались на рыбалку, то в первую очередь обратили внимание на силу ветра и температуру. Все-таки поздней осенью, да на большом водоеме, это самое главное для того, чтобы рыбалка вообще состоялась. А вот давление мы как-то упустили из вида. О том, что атмосферное давление сегодня 762 мм, мы узнали только в машине. И именно в машине мы поняли, почему наши сегодняшние поиски судака не могли увенчаться успехом. В нашей местности при таком давлении можно рассчитывать только на поклевки окуней. Однако весь день, не зная этого, мы гонялись за судаком, которого поймать было практически невозможно из-за удивительно высокого давления. Блин, хороший. Ах ты. А вот сейчас сорвался судак. И такой, наверное, килограмма 1,5, прям под лодкой. Поклевки прекратились окуневые. Я вот тоже подумал, думаю, что-то не то. Может быть, судак подошел, и окунь немножко зашугался, спрятался в корягу. Вот хороший судак был, такой килограмма 1,5 минимум. И опять на рака. И практически уже под лодкой. Я даже вот сейчас далеко кидать не буду. Попробую доловить его. Спровоцировать судака на повторную хватку не удалось, а окуни клевать пока перестали. Пора менять точку. Поклевки прекратились, но это не говорит о том, что окунь отсюда ушел. Скорее всего, он тут остался. Просто он не хочет сейчас клевать. Окунь часто выключается и вообще ни на что не реагирует. Поэтому сместимся немножко на другую точку и обловим там. Ох, холодное время. Не надо якорь доставать. Конечно, электромотор, который выполняет функцию якоря, очень хороший. Именно осенью. Ну и заодно посмотрим, что тут. А сейчас обратите внимание на даунскан. Там на 4 метрах хорошо видна линия термоклина. Это довольно редкое для осени явление. Термоклин на 4 метрах. Сейчас холодно. И кажется, что термоклина быть не может. На самом деле термоклин есть. И вся рыба расположена ниже вот этого термоклина. А почему он получился? Потому что ветер перемешивает верхний слой 4-метровый. И там вода получается более холодная. Поэтому вот мельче 4 метров сейчас ловить вообще смысла никакого нету. А теплая вода как раз ниже 4 метров. И вот мы это видим по эхолоту. От 7 до 9 метров рыбы много, а выше 4 вообще пустыня. Интересно, очень редко такое явление бывает осенью. Термоклин получился сейчас как бы обратный. То есть, если летом теплая вода сверху, а на глубине за термоклином холодная вода, то сейчас поздней осенью перед ледоставом наоборот происходит. Сверху холодная вода, потом термоклин и потом теплая вода. Вот такая интересная ситуация. Новая точка с первого заброса рака принесла досадный исход рыбы. Только что интересный эпизод был. Удар такой был сильный. Я сначала подумал, судак подсек. Чуть-чуть рыбу подержал и соскочила она. Достаю, а у меня леска 0,4 миллиметра на 2 половинки. Вот так вот разрезана. То есть это щука была. Она разрезала у меня
флуорокарбон ровно на 2 части. И получается где-то по 0,2. Такие 2 половинки получились. Я сейчас его заново привязываю. То есть приманка осталась висеть, но чудом, можно сказать, сохранилась. Вот царапины. Вот, свеженькие. Щука. А приманка практически не пострадала. Попытка доловить эту щуку привела к неожиданной поимке очередного окуня. Создается впечатление, что эти полосатики сегодня собираются клевать буквально на всех новых точках. Размер приманки и размер окуня. Удивительно. Пускаем. Вот приманка из эластомера. Опять возвращаем назад. Прячем жало в спинку слегка. И можно ловить. Вот на эту приманку можно словить штук 50 судаков, и с ней ничего не произойдет. Или где-то штук 10 щук. Щука все-таки режет, но штук 10 легко она достает. Приманка такая, можно сказать, многоразовая. Вот размеры, как ее легко атакует окунь, совсем небольшой. Этот опять схватил со дна, непосредственно со дна. То есть я пытался проводку сделать в толще воды, ну, на падении. На падение не хочет брать, а вот со дна хватает. А приманка-то плавающая, она на дне вот так вертикально стоит, становится и вот так покачивается. И где-то на 1-2 секунде вот покачивания ее окунь не хватает. И вот вроде как совсем там ловлю. Сорвался. По-моему, да, приманка сбилась. Вот сейчас. Вот сорвался. Сейчас вот покрупнее был. Ой, елки-моталки, что это? Смотри. Смотри, что достал. Китэч приманка. Вся расползлась вот от соли. В ней много соли. Из-за соли приманка сильно разбухла и практически потеряла привычный внешний вид. Прикольно достать японский виброхвост с 9 метров глубины офсетником, да еще и в Беларуси. Далее мы много перемещались, облавливали новые точки, строили на ходу карты глубин и структурные карты, но поклевок больше не было. Лишь ближе к сумеркам рыба проявила на короткое время активность. Поймали. Маленький. И вот сегодня поролонка все-таки работает лучше, чем раки, чем виброхвосты. Интересно. Отпускаем. Облов этой точки разными приманками принес только досадный сход крупной рыбы и небольшого окуня. Головка тяжелая. И твистер, окунь холодный-холодный. Прямо аж рука мерзнет. И вот сорвалась только что рыба хорошая. Ну, не знаю какая, но хорошая была. И тут же потом за ней окунь сел. Вот этот. Двигаемся дальше по заранее построенной карте и быстро облавливаем самые интересные донные аномалии. Уже холодно, приходится намордник одевать. Решил точку обловить крупной резиной. Ну, она не совсем крупная, 5-дюймовая. Глубина 8,5 метров. На джиг головки. Дело близится к закату, и несмотря на наши судаковые надежды, клевок лыкастых как не было, так и нет. Мы продолжали активно перемещаться с точки на точку, но результата это уже не приносило. Даже окуни перестали клевать. Пора заканчивать рыбалку. Возвращаться мы предпочитаем по принципу шаг вперед и 2 назад. То есть традиционно у нас каждая рыбалка заканчивается достраиванием структурной карты, что называется, на будущее. Это занятие довольно увлекательное, так как порой нарываешься на интересные участки и возвращение к машине серьезно затягивается.
Жадность получить большего размера карту с новой перспективной структурой порой побеждает здравый смысл. Вот и сейчас по дороге к машине наткнулись на интересное скопление коряжника на буграх с твердым дном и пришлось немного задержаться. Ну что, уже прилично стемнело. Выплываем сейчас на берег. Лодку цепляем на прицеп. Все, собираем. И в лесу сделаем шашлычок. Уже хочется перекусить вкусно. Так что двигаемся. По дороге к машине я еще лог один запишу, чтобы не впустую ехать. Когда монтировали эти кадры дома в тепле, то смеялись с братом над тем, что все-таки жадность победить нельзя. Вроде бы и замерзли прилично, и кушать хочется, и темнота вокруг. А еще кусочек карты все равно стремимся достроить. Как же хорошо из холодной лодки перебраться поближе к костру. Словами этого не передать. Тепло, уют, умиротворение и приятное потрескивание огня. Сейчас около 7 часов вечера, а темнота непроглядная. Как ни странно, домой не хочется и спешить уже никуда не хочется. Сидишь и просто смотришь на огонь. Весь день мы ждали шашлыка, и вот сейчас как раз вечерком и делаем. Смысл в том, что, конечно, сейчас бы с лодки половить было бы замечательно, но, к сожалению, у нас по закону с лодки в темное время суток ловить нельзя, поэтому приходится ловить днем, а в то время, когда надо ловить, мы делаем шашлыки. Немного согрелись, и пора приступать к мясу. У нас получилось 4 шампура. Довольно приличное количество. Вы не подумайте, что мы собираемся съесть все эти шампуры и потом, объевшиеся, поехать назад. Нет, мы сразу делаем, чтобы порадовать своих домашних дома свежим шашлычком. То есть он, конечно, по дороге немножко остынет, но, поверьте мне, это будет все равно очень вкусно. Для шашлыков у нас с собой всегда есть самодельные проволочные рамки с заточенными ножками. Они занимают мало места, но всегда пригождаются, когда разводишь костер. О, какой жар, а! Как правило, мы изначально втыкаем рамочки неглубоко и далее постепенно опускаем их все ниже и ниже по мере приготовления шашлыка и постепенного догорания углей. Сейчас уже наступил самый приятный момент. Периодически вращаем шампуры и стараемся не допустить появления огня. На хороших углях мясо готовится очень быстро. К сожалению, камера не может передать фантастический аромат хорошо приготовленного шашлыка из баранины. Шампурик. Не шампурик. Ну что? Красота. Вот у нас соус. Соус сделали самостоятельно. Соус, кстати, простой, как грабли. Смешивается майонез с кетчупом 1 к 1 и добавляется туда замороженный укроп или просто мелко нарезанный свежий укроп. Укроп, петрушка и кинза у нас в данном случае. Погрелись, подкрепились, затушили костер, и можно теперь ехать домой. Ну что, сейчас мы уже довольные и совершенно не голодные едем домой. Рыбалка у нас сегодня получилась довольно интересная. Поклевок было много, рыба, к сожалению, не крупная. Но, тем не менее, для поздней осени эта картина стандартная.
Можно нарваться на стаю крупной рыбы, а можно и не нарваться. То есть мы видели множество бели, становились под белью, ловили под ней. Но в основном ловился окунь. Вот было 2 судаковых поклевки, щука сорвалась. Маленького судачка поймали. Ну, тем не менее, отдохнули великолепно. Скушали замечательный шашлык, который заранее заготовили. Ну, рыбалка, в общем-то, удалась. Можно сказать, уже практически близится закрытие лодочного сезона. Посмотрим еще, выберемся, не выберемся еще с лодкой, потому что уже хочется на лед. До новых встреч, друзья!